Не вороши прошлое, ушло уже в те дали, откуда нет возвращения. Ты моя музыка, души моей вдохновение. Шторы качает ветер повиновения. Пусть не затмит мое солнце твоего солнца затмения. Ушли вдаль мечты, нет больше рвения что-то менять, без крыльев летать. Мне хорошо наблюдать, здесь на горе просто сидеть, вдаль на закат смотреть, слушать музыку дивной природы. Дай Бог мне еще восходов, выдохов, вдохов. Лес мой покрыт мхом, что там за тем холмом? Мне пока не видать, и не хочу знать больше того, что нужно. Я научилась жить с собой дружно. Может, еще суждено. Главное, не на дно. Хочется с ним до дна. Устала я без него. Сложно, когда одна.